Здравствуйте, мои дорогие телезрители! Вы находитесь снова на канале Ставка и Басюган. Я хотел вам показать маленечко беспалево, где я место, где я работал. Значит, здесь продолжаем снимать. Здесь у нас, здесь у нас находится песок. Если что, нужно потушить. Справа находится кабинет, где я работаю. Слева у нас находятся чалки у нас хранится все оборудование где мы что-либо цепляем видите приварили такие крючки специальный дочалок здесь находится комната где у нас хранятся электропила и все такое все электронные инструменты склад хранения троп связкого хозяйства очень идеальненько здесь у нас хранится кран там у нас попробую увеличить там у нас хранятся трубы прочий инвентарь вот там другая зона зона башкатовских там мы ходить не будем это опасно для нас и для вас значит имеются специальные такие приспособления на которых можно все это держать и записывать снова ящики закрытые на самом деле в этих ящиках э, лежит та продукция которую э, хотят вывозить с завода но на самом деле там лежит то то что принадлежит у заводу кому интересно обратитесь в комментарии я могу все рассказать и поделиться информацией. Там находится у нас светош. А, ой, кто-то идет. Я отключусь. С вами был Славка mm -hmm. Бастюган. До новых встреч. Подписывайтесь. челу какого?